замок видео убери и снова здравствуйте и вот наконец-то мы опять выходим в эфир ровно два месяца прошло после выборов ну начну я по порядку за эти два месяца Победили и демократические силы. Да. Солидарность, блок Петра Порошенко, Радикальная партия, туда-сюда. Ну, толку от этого мало. Я, ну, я хочу начать с того все своими словами, чтобы было не доступно каждому простому человеку. Довести не просто, знаете, как образно. А до каждого, кто будет нас слышать и видеть, прошли два месяца. Идут сессии. За два месяца собирались два раза. Но все никак не поделят места. Места в арестполкоме, места в комитетах. Ну что я хочу сказать? Тут надо думать о людей. Никто об этом не, не думает. Надо будет думать о том, как у, прожить зиму, как снизить цены на хлеб, на тепло, на воду, ну, ну, на те э, вещи, которые необходимы каждому жителю города, которым мы пользуемся. Самое-самое необходимое. Что для этого делать? Ничего. Только отводится, знаете, как-то в сторону это все от реальности, там начинают придумывать умные вещи. Но ну, начну с сессии. Вот эти. Было вчера у нас в городе Шоске, собирается уже второй раз сессия. Не могут никак выбрать секретаря, секретаря горисполкома и исполнительный комитет. Но, слава богу, вчера приняли бюджет. Но мы побыли на сессии, мне за них стыдно. Я хочу обратиться к Юлии Владимировне Тимошенко, к ее помощнику Соболеву. Вы же по телевизору там говорите правильные вещи. Да, вот я вчера смотрел передачу за кривой рог, что вы там в кривом рое распустили свою ячейку. Почему у нас Организация, я ее так и назову, бьет, спит под, один, под одним одеялом с оппозицией. Ну и оппозиция, она как не оппозиция. Пять партий поменяли. Когда революции были, они людей бросили на произвол, потом похватались за портфели, переименовались, перекрасились 25 раз. А? Где надо принимать э, за людей, за людское? За тарифы, за бюджет Начинается шантаж Вы проголосуете за меня Бо я не проголосую за бюджет А если я не проголосую за бюджет Поднимутся люди И будут говорить Ну это значит и работяги не получат зарплату Там те не получают Того того Именно знаете как идет игра Людей настраивают против Друг против друга До каких пор это будет продолжаться вот я приведу пример. Юлия Владимировна Тимошенко. Приедете в Шоску. Тут есть у нас такой деятель, ваш там он или не ваш, Дуплин, которого надо повесить на первом суку, попавшемся. Это предатель из предателей. Ну, гад из гада. Почему? Потому что даже душу свою дьяволу продал. Ну как? выдвинули кандидата. Вот смотрите ситуация, идет сессия, устраивает, есть у нас такой Пикулев. Образованный дядька, уже взрослый человек, он был и до этого секретарем. Устраивает всех. Почему? Потому что он порядочная людина. Но как можно предавать своего однопартийца вместе, как говорится, кушайте вы с одной тарелки и друг другу ложку плюете. И подло так. И продаваться за два ведра картошки. Дупли, проститутка и то себе цену знает, а ты за два, за два ведра гнилой картошки продался. Это раз. Второе. Я смотрел и выступление Каплин Сергей. Вот ваша партия, простые люди. Я бы не сказал, что они простые. Романовский у вас есть такой, тоже не принципов, бесхребетное существо, которое само залезла под одеяло, там оппозиция, на не оппозиция. Факт тот, что к тем людям, против которых проголосовал весь город. Вот да, на сегодняшний взять э, мэра города Шоски, Нага Николай Петрович. Нам там говорят, он поддерживает нам. Да он выиграл выборы, за него проголосовало 14 тысяч. 14 тысяч. Он победил. И он с людьми, с народом, с нами с малоимущими, средним классом. Почему? Потому что он, у него еще ум есть и совесть. И почему мы не должны его поддерживать? Хочет он этого, не хочет. Не, не, не захочет быть э, с народом, это его проблема. И он это понимает. Но он за людей. И хотя он что-то делает в этом городе, а вы вас там взять. Поменяли 20 партий. Я почему? Вот это говорю, обращаемся мы ко всем людям. Мы хотим довести до каждого, что хорош спать. Сидеть там на кухне чьи-то кости перебирать. 18.40 мы платим за отопление. Раз. Я вчера был в шоке, когда сессия выделила 20 тысяч на счетчики. Не посчитал, сколько у нас домов сколько подъездов, я думаю, где-то тысячи две-три наберется. Как вы думаете, хватит 20 тысяч на счетчики? Конечно же не хватит, конечно же ТЭЦ не устраивает, чтобы в каждом подъезде стояли счетчики, чтобы люди маломайские платили меньше за по тарифам. Я это говорил сам, когда Бородин баллотировался в мэр. Снижать надо тарифы эти, не может так это продолжаться, шкуру гребсти. Когда человек получает тысячу рублей в Риме, а приходит платить 1700 или больше, до 2000, дальше что, как жить? Пенсионеров у нас 32 тысячи, им надо питаться. Я уже не беру одежду, платить за лекарства, у каждого давление, температуры, пошло-поехало, дальше что? А вы сидите там в колуарах, эти депутаты псевдо. Стая. Не какой-то депутатский корпус. Собралась там стая. Разлаживается она изнутри и начинают, знаете, как голосовать. Выключили свет и проголосовали. Да нет. Сколько там зашло? Восемь партий у нас в Горесполкоме. Восемь партий. Победили демократические силы. Но идет разложение изнутри. Каплины, Тимошенко, э, блок Петра Порошенко вчера голосовал почему-то, поддерживая тех, которые обливают друг друга грязью. Извините меня. И ссылаясь на то, что я вчера задавал вопрос, почему вы проголосовали, э, э, ну, как говорится, не по совести. Знаете, как вы сказали? что мы проголосовали, чтобы спасти бюджет. Какой бюджет, когда же бюджет приняли, вы проголосовали, это раз. Второе, почему и тут дележки баш на баш? Проголосуйте за бюджет, мы проголосуем так. Да если вы не проголосуете, а мы придем там, подшибаем вам рога и повыносим в урны по засову, только где лапки будут торчать. Еще раз говорю, кончилось то время когда вы узурпировали власть, комитеты суют. Это знаете как, в гинекологи, гинеколога, звездочеты, вот такой сырбор. Отвечать никто не хочет. Будете вы отвечать? Нет, слаживайте свои портбилеты или как там ваши значки и трусите горбом. Не будет такого. Еще раз говорю, вышли туда, обещали. По программе я буду лично программки сворачивать и засовывать вам в пасть вашу. А потом бегайте жаловаться, что вас там урожают. Нормально, голосуйте, живите, работайте для людей, для жителей города Шоски и будет все нормально. Обращайтесь к жителям города Шоски. Просыпайтесь, люди добрые. Почему? Потому что завтра встанет, а мы уже где-то там под австрийцами или под еще кем, да. Нет, 29-го, во вторник, в 10 или в 2 часа, мы это время скажем э, по местному телевидению, будет продолжение сессии. И вот мы должны прийти туда, чтобы там яблоку негде было упасть. Стать возле них, и пусть они только проголосуют, про, пойдут против течения. Вот туда выволакивать их за шивор, вызывать сюда их Главных партийцев и пусть решат, что с ними делать. Почему? Потому что дальше так нельзя жить. И все, город, просыпайся. Да как это так? Я еще раз говорю, мы не допустим, пусть нас убьют, не убьют, мы не допустим разложения изнутри этих 36 депутатов. Вот почему вчера вот была сессия, да? Радикальная партия, какая она хорошая, неплохая, но они молодцы. Они держались, поддерживали именно стратегию, которая направлена была за жителей города Шоски. Также э, наш край, самопомощь, э, блок Порошенко, Петра, Сиюлил. Нельзя так делать, за вас проголосовали люди. А вы, выборцы, те, которые голосовали, забьют, за наши простые люди. Приходите, посмотрите, кого, за кого вы проголосовали завидное место. Хай им Бог тому всем здоровья дает. А мы только камни с неба не, не, сыпались. Ну ничего. Еще только на, на начало. Я еще раз говорю. Без общественности, без нас, люди добрые, мы ничего не сделаем. Вот я от себя лично, а Виктор Алексеевича, представитель детской спортивной общественной организации ШКИТ, мы заявляем, мы поддерживаем средний бизнес, малый бизнес, тех бабок, которые торгуют бурячками, вареницем, уклопом и тому подобное. Люди, мы с вами никогда вас не бросим. Обращайтесь, если будут какие-то вот эти принятия сессии, приходить туда со швабрами, разгонять ту сессию, чтобы только цурки сыпались. Вот тогда будет порядок. Но мы еще раз, серьезно, без шуток, мы поддерживаем сразу... Малый и средний бизнес Почему? Потому что мы относимся Так же мы же относимся сами К среднему классу не к олигархам, ни к, к панам Задрыпанным И тому прочее А именно к простым нормальным людям И хотим жить, не существовать, а жить Я правильно говорю, Виктор Алексеевич? Правильно Вы обратите внимание на детей а? Посмотрите сколько разбросанных Разорванных детских клубов детских этих. Вы там кричите по телевизорам, давайте бороться места. Вот давайте. Тренерам ставки. Восстанавливать клубы, а не какие-то там притоны. Выделять деньги из бюджета. Не думать, как украсть миллион. А как дороги сделать? Вредет наркоты до да хлорки меньше, чем наркоты. Воды меньше жадниковой, чем водки в магазинах, да винища поила этого. Дальше шо? Дальше шо? Поднимите хоть один, скажите, вот у меня там в фейсбуке есть страничка, напишите, что я хочу видеть в своей семье дочку алкашку или сына алкоголика. Никто этого не сделает. Почему? Потому что этих вещей даже врагу не пожелаешь. Но вы своим поведением, своими вот этими выкоблучиванием, вы это подчеркиваете и подталкиваете на это. Или вы думаете, что ваши дети учатся там где-то в университетах, вы никогда не задавали вопросами, может они на блатхатах там кокс нюхают, или хлорку вмешанную с этим, с амфетамином, или как с этой радостью. Вы никогда не, не думали? Наши дети то пределе. Как там, не как там, спортзалы полухолодные, полуразрушенные. Мы тут, мы то протерпим это. Но я же еще раз говорю. Заходи. Вот, кстати, еще я отвлекся от темы. И создаются комиссии, комитеты депутатские. Должны общественные организации. Даже представители с улицы входи туда, чтобы там не, не баш на баш. Вася, Петя, я тебе то, а ты мне то. Голосуй на это. Нет, а чтобы контролировали вас. Бугаев. Или гомотрел там несчастный. Больше вы никакого не заслуживаете. Подавайте на меня в суд хотите. Ручки только намыльте похучим мылом и за коленку меня дерните. Вот что суды ваши. Еще раз говорю жестко, поднимайтесь, просыпайтесь. Вот эти демократические силы будут ставить палатки, выходить люди будут на улицы, требовать прозористо. А есть предложение у нас с Виктором Алексеевичем, выделить с бюджета денег, купить вот этот телевизор огромный, да, как станцию эту, или, или где-то, вы нам скажите, где она стоит, мы ее приволокем и сессии проводить, чтобы люди видели, чья там морда кабанячая голосует за людей или против людей. Проголосовал против, вышли по рыву или за шкирки, труси горбом он на хламбазу пробки ржавые перебирать. Туда его нормальных людей приводить надо. Что приходили, отдавали душу не в свое благо, не за себя сначала думали, а за людей. Почему мы так говорим с Виктором Алексеевичем? Мы воспитаны так. И воспитаны э, в, в семьях малоимущих тогда были. Жили в бараках. Один туалет на пять семей, так или нет. Один умывальник, одна кухня на двадцать семей. Вот оно и дало. То, что мы не разжированы, да не разбалованы. А вы там позаводили свору эту депутатскую. Ридное место там. Один лучше другого. То морду в пуху. То еще что-то. Ну ладно, не об этом. Пора с этим кончать. Я еще раз говорю. обращаюсь и к депутатам. Ко всем. Не будете думать о людях. Горе вам. Еще и какое горе. И вы коснетесь этим. Но не доведите до этого. Не дай Бог, чтобы с этим столкнулись. Мы вам не пугаем. Если вы думаете, что у вас кто-то тут собрался пугать. Да вы перепуганными порождались. Мы вас просто предупреждаем и даже уберегаем от неправильных вещей. Еще хочу добавить, обращаемся от детей города, <как> у, печени, у них инвалидов, сирот, детей улицы за 11 лет работы, считай логически, ни один депутат не соизволил прийти поинтересоваться, в каких условиях сейчас живет детвора. Нам не хочется снимать, показывать, но, наверное, придется. Разбито все, разрушено, все деньги, куда детенок не придет, первый вопрос, сколько платить. А дети приходят ни трусов, ни носков, ни ма. Уже сколько депутатам говорилось? не надо нам ваши деньги, приедьте детям, привезите трусов, носков, одежки какой-нибудь, чтобы дитя одевалось. За 11 лет работы все плохие, 11 лет давят, жмут, что такие сякие я. Провели он 8 Украин, сейчас за зональный чемпионат. С 2005 года какие министры были в и спорте, все помогали. И Бубка помогает, и Кучма Леонид Данилович, и многие. Так что обращаемся ко всем создавать вот эти комитеты сейчас общественные, чтобы присутствовали и общественность на этих комитетов, разбирались и доверяли, и чтобы депутаты работали по всем направлениям. Но самое главное сейчас у нас большая одна проблема. Я сам уже тоже пенсионер. Жалко стариков наших, инвалидов, сирот, детей по таким ценам, что сейчас творится, и по оплатам по всему идет все к погибель. Так чтобы это нашло, надо наводить у себя в городе порядок. И мы считаем так и показать другим городам пример порядочность и любовь. Пусть Господь ума всем дает и зальет Святого Духа и больше держится Бога. Бо там все равно отчитываться будем. Я хочу двигать Виктора Алексеевич, как раз вот вовремя он вспомнил. Неделю назад, 17 декабря, проходила первая сессия, вторая сессия. Я лично встал на сессию и сказал, что 18 декабря в пятницу будут проходить утренники в таких заведениях, как реабилитационный центр у нас, это дети-сироты при живых родителях, и в Топольке, где находятся маленькие дети, дети инвалидов, от годика и выше. Я всем сказал, если вы не сможете приходить, выделите эти подарки. Так вот, когда я появился, у меня есть видео, я выложу на Фейсбуке это, и там я приветы кое-кому передаю. Я обратился к всем депутатам. И знаете, что самое странное? Э -э Помогли, радикальная партия выделили деньги, наш край подарки дали. Больше ни не редамисты, не бьют, не простые люди. Они даже рылом, ни ухом, ни не рылом не пошевелили. Романовские, Дублины, олигархические, там, Ридномисты, Ивченко, Мазалевский. Вы перед выборами, вас палка я туда не выгоню. А на это, на День Николая, вы даже не приехали, не проведали деток. Бог вам судья. Бог вам судья. И только еще, вот лучше, знаете, сделаем так, когда мы там появляемся, лучше исчезайте. Бо неудобно будет вам морды бить при детях. Вы кроме что 300 рублей больше ни на что не можете выделить. И все. Я и к молотку обращаюсь. Приструни своих там шнырей или кого там, или там как их там депутатами поназначал. Прекратите вот это, знаете, политические покупки. Проститутки и то себе ценам знают. А что ж ты там покупаешь за два ведра картошки? Я хочу тебе одно сказать, молоток. Ты сам реально понимаешь, что голос на этих выборах, все проголосовали против тебя. Просто дали люди, поняли, кто ты есть. Это знаешь, как прорастаем этим э, моментом. За народ я хоть в Крыму, но, за народ я хоть в тюрьму, но в Крыму. Не надо, жестко не тот город, где петляют и гнилят. Ты сам прекрасно знаешь. Не знаю, может тебе нравится общаться среди таких, как Кивченки, Мазали и тому подобное. Ты понял, о чем я говорю. Если хочешь, я открою тайну, не тайну людям, что и как. Подумай немножко. Жизнь-то идет, вот сейчас будут парламентские выборы, что дальше? Или ты думаешь, что тут кто-то укрепится? Нет, ТЭЦ вы все равно в коммуналку вернете, однозначно. За, за тарифы мы вопросы позадаем, почему они по 18.40, а в хатах люди еще одетыми спят. Вот и все. Кто тебе, сам себе. Ты прекрасно сам знаешь, что мы боимся только одного бога. Это только дичь можно где-то напугать или мышу клинтусов. Нас лучше не злить не надо. И все. К Юле Тимошенко обращаемся. Приедь. Посмотри. К чему хотела твоя партия, проданцы. Проданцы самые натуральные. Каплина Сергея просит. Приедь, посмотри. Кого вы продвигали? И к людям обращаемся. Придите на сессию 29-й гляньте. Кого вы выбрали? Мы будем брать мы. Выбрали. Или их там на сессии прямо колбасить. Надо уже. Чисто-то, я так по-народному. Или же засовывать в урны и туда на мусорку вывозить и назначать других молодежь, чтобы действительно думали о людях. Нам тут жить уже осталось. Пару-тройку лет и все. Там старость не радость. Да. Но и мы, прежде чем пойдем в глубокую старость, должны воспитать молодежь. Что посеять, то и пожнешь. Как мы отнесемся к жизни, так и жизнь отнесется к нам. Воспитаем нормальную здравовыслящую молодежь. Значит, будет что-то и с городом Шостка, и с Украиной. На переднем плане для нас город Шовска, главное. А потом уже все второстепенное. Почему? Потому что это наше гнездо. Так, Виктор Алексеевич? Вот каждый бы думал о своем городе. Вот одну и в чашу, в огромную чашу влилось бы все это богатство. А вот эти, кто кричат, ой, за Украину, там это. Это все бред. На местах надо думать. Вот тогда будет порядок. И чистота. И гнать проходимца. Я почему предателям? Я к ним не отношусь никак. Предателей нужно уничтожать или же использовать их как удобрение земли и тому прочее. А иначе предатели не в Африке предатели. Спасибо за внимание. Продолжение следует.